Снова, ребята, я иду на лед. На лед. Я уже возле речки. 19 апреля. И без очков сейчас иду и смотрю. Увидел-то есть рыбака. Там уже кто-то рыбачит. Там уже кто-то рыбачит. Сидит. Мы только что пришли. Сейчас время 5 часов 14 минут. Уже сегодня ночью заморозки были. Лед синеватый. Лед синеватый уже. По силуэту я смотрю, это знакомый, даже одноклассник где-то. Надо позвонить, узнать, как там, сколько уже сидит, гуляли, поклевка. Я далеко сегодня, ребята, идти не буду. Буду буриться здесь. Просверлю там несколько лунок. Здесь уже открыто. Здесь открыто. Ну, лед, конечно, еще так тепло. Вообще. Там черновато какая-то вот. Там течение, наверное, большое, может, из этого. Ну, далеко идти не будем, здесь и порыбачим. Короче, ребята, я просверлил уже 3 лунки. 2 для удочек и для прикормки еще одну. И прикормку сегодня поставил повыше, где-то метра на 2. Потому что здесь течение. И думаю, прикормку будет уносить. Лед уже такой тонковатый. Один слой и все. Где-то вот такой лед. Сантиметров 60, наверное. Не толще. Уже все. Все растаяло. Где-то там в тайге, куда мы ездили, где шалаш строили, только вот с левой стороны слышно, как тетерка уже такуют. Ну, одиночка, наверное, не больше. Один косач. Видно, как там мурлычет, курлычет. Не знаю, глубина. Да. Так, там уже 2 рыбака. Так, один сидел. Второй еще. Ванька. Ну да, знакомый. Одноклассники. Местный житель возле речки, который живет там. Несколько раз уже в кадр попал. За зиму у нас возле меня ходили там на лыжах. Вот что-то поклевок тоже, я смотрю, у них нету. Угу. Ну, подождем. Там кто-то едет. Все, сейчас будут шуметь. Последняя рыба уйдет. Такой грохот от них идет. Только на лапты. Ja, men jag kör den. Har du paljallahan? Az sen. Только на. Только вот мурца. Man kan ha vilja att som köpa skriva mig. Масия. Да ладно. Паралон саен. Да. И что, если пуктат я начну нам-то, ютубас? Да, не вопрос. Ну еще. Ничего страшного. Ylejsman näitä. Ylejsman näitä. Ja hvis jeg kommer der skajlene kallar. Udelene ja. Kudajemy podama. To gorzej w nas kolekajne polne putty уже. Tam na pol.
уехали на самое верховье вообще этой реки. Сколько смогут, поднимутся. Вчера уже собирались и 20 километров проехали. Подшипник какой-то полетел. Пришлось возвращаться. Отремонтировали и снова сегодня. И Ванька вон, наверное, в нашу сторону идет. Угу. Собрал все вещи уже. Вот мои лунки, как и говорил. Вот удочек у меня где-то 2 метра выше. Прикормка была. Сидели здесь. Нифига не клевануло. А потом возле берега еще пробурился. Вот тут пробную лунку сделал с прикормкой. Тоже ни одной поклевки. И леску набивает там илом. Вообще ил идет. Наверное, вода прибывает потихоньку. Решил поменять место. И знакомый оттуда тоже уже поднялся повыше. Там на повороте, где я обычно рыбачил зимой. Там туча народа сейчас. Наверное, 7 штук точно есть. И туда, наверное, вряд ли пойду. Сейчас вообще буду думать, куда идти. Куда идти, где еще попробовать. Ну, вот здесь сейчас прямое место и течение. Блин, как-то неудобное место. Немножко здесь вот тишина, вот тихое место. И 2 раза тут я рыбачил раньше. Хоть пару штук поймал, а сейчас вообще ни одной поклевки за 40 минут. Вот мотособака поднялась, и после них еще полчаса сидел. Бесполезно, ребят, вообще. Так, ну ладно, что там не клюет сегодня мне. Нет. Будем собираться и еще, может, куда-то схожу. А здесь толку сидеть я не вижу. Бесполезно. Поднимаюсь по своей буранице. Ребята, собрал я все вещи и решил сходить до озера. Там еще с осени я не рыбачил. Хочу попробовать. Сейчас пока держит нас. Часа 2 еще мы успеем порыбачить. Пока не растает, ну не начнет таять. Солнце греет и ветерок сегодня. И как солнце выйдет, сразу будет уже быстро начнет таять и нас не держит. Не такой крепкий. По буранице еще терпимо, но там придется от бураницы еще зайти по тайге немножко, где-то с полкилометра, наверное. Попробую еще там. Порыбачим, если не получится, значит все. Такая рыбалка. До опушки леса нам надо дойти. Там лыжня должна быть. Поглядим. Трактора вон ездили. Но трактора это поднимались, видимо, к тому месту, вот о чем я говорил, что должны арендовать озеро. А к этому месту и ездили, там новые дрова отвезли или еще что. Но видно, что будку еще не поднимали до туда. Следов нету. Еще будку туда поднимут и будет там сторож сидеть в летнее время. Зимой там никого нету, конечно. А сейчас весны до зимы там будет сторож сидеть. Возле дороги иду. И нас пока держит наш перекресток. Трактора дальше туда поехали, а нам надо повернуть сюда и чуть-чуть. Здесь проваливаешься, блин. Не знаю потом, как выходить отсюда будем. Блин, неудобно, вот смотри, проваливаешься. А лыжи не взял. Ну да.
застрял, утонули, блядь. Представление не имею, как я выходить отсюда буду. Вообще обманчивый нас не держит. О, сосняк. Сосняк тут. Ну, это жена. Красивый лес. Это сейчас тоже здесь тоже ничего не было. Лес подрастает там, блин. Сосновый бор будет. Лет через 30. О, блин. Так, куда мы идем вообще? Не держит. Так. Раз начали, уже надо ходить. Не в моих правилах, чтобы на полпути останавливаться и обратно. Надо вперед идти. Наверное, я спешу, может потихоньку надо идти. Начал спокойно идти. Все получается. Как и в жизни. К цели надо идти потихоньку, не спеша. Сначала уже потеть. Потею потихоньку. Блин, оделся по-теплому. Не думал, что пешком далеко сегодня пойду. Думал, возле островка порыбачу и все. Когда ходили с Туланом на прогулку, Тулан, Айда, и говорил, третий кружок, вот, самый большой. Это получается третий кружок. Здесь, если прошли, это самый большой круг делают там пенсионеры. Как я понял. Здесь они возвращаются домой. Сколько иголок тут с елок вам сыпется. Иголки, наверное, тоже елки меняют. И за всю зиму вот столько выпало. Это белки тут пировали, обедали. Это шишка не грызли там, ну, остатки от шишек, что осталось. Фу-фу-фу. Вот это я хотел, ребята. Недалеко уже осталось. Буквально вон уже просвет такой. Уже близко, там уже будет озеро. Ну попробуем, уже разок попробуем, и уже не будет тянуть тебе там. Вот, будешь мучаться, думать, там надо было туда сходить. Может синица или рябчик кто-то свистит там. А сейчас вот сходим разок. Попробуем. Клюнет, нет, так нет, может вся рыба сдохла за зиму в озере, потому что снег глубокий был. Так-то ключ, ручеек выходит на это озеро, но не знаю, может и погибла рыба. Дошли, и там, смотрите, открыто все уже. Там открыто, значит, опасненько даже тут. Весь потел. Мы дошли. Так, надо выйти на озеро. Поглядеть тут, что творится. Так. Какое большое место тут. Еще никто не рыбачил. Главное не утонуть, блин, тут. Так, вроде как не на льду. И много искать, бурить не буду, сверлить. Там возле ручья попробую. Самое широкое место. Ну там еще на повороте, на втором повороте еще более шире тут места. Ну здесь не мелко тут.
Не знаю, какая глубина. Так, попробуем порыбачить на озере сегодня. Значит, ну это, наверное, снег просто растаял оттуда. Черная льдина получается. Туда ручей идет. Ручей. Вот здесь и попробуем. Пятачок несколько. Звонок сделаем, посидим, попробуем. Тут кто-то выходил, или бобры, может. Но и лыжня также идет. Просверлил одну лунку. Надо подостыть, немножко спотело. Вообще ужасно. Лед здесь на озере намного толще, чем на речке. И почти до изгиба ледобура. Где-то он, я не знаю, метр, наверное. Двуслойный. Двуслойный. И просверлил. И с буром там трава даже вышла, наверное, мелко тут, где я просверлил первую лунку. И сразу ударило какой-то запашок. Запашок непонятно вот. Ну не такой сильный, но есть такой немножко запашок. Не засекал, сколько я уже здесь сижу. Сперва пробурил здесь. Здесь, оказывается, мелко и зацепился там, я не знаю, за траву или еще какой-то мусор там. Пришлось отцеплять этой палкой мормышку. Мормышка рабочая там. Сейчас у меня вот здесь удочка стоит и вон там еще вторая. Не засекал, сколько я уже тут сижу, но ни одного ударчика не было. Вообще не подходила рыба. Конечно, если есть рыба и она ходит, то всяко должна была уже клюнуть или я не знаю что. Подходить там, попробовать поинтересоваться мормышкой, что там висит на леске. Ну нифига. Солнце спряталось, поднимается ветерок. И рыба не клюет сегодня. Что на речке, что на озере. Дальше уже сверлить, бурить, искать не хочется. Вообще настроения нету что-то сегодня для рыбалки. Не мой день, видимо, сегодня. Не наш день. Тихо, мирно стоит кивок. Вообще ни одной поклевки. Ой, блин. Ну, да. Разница, конечно, толщина льда между, ну вот, на озере здесь почти метр толщина. Здесь такой поворот, вон как скоба. И там уже устье озера там выходит на повороте. Это длина, ну, не знаю, километра 2 может. Это озеро тянется. А на речке 60 сантиметров, не больше. На 40 сантиметров глубже, но здесь два слоя. Даже посередине, в сторону середину ее пробурил, там третий слой еще снизу было. Ну, лыжня тут охотники, видимо, зимой ходили. Это не рыбаки, это охотники с ружьем. В этом году очень много было. Ну, не очень много, но больше, чем другие года. Уже давно столько куропаток не было. И эти куропатки, вот эти почки вот ивы, они кормятся. Бегают по снегу и кормятся. Надо побыстрее сваливать отсюда, пока снег не растаял. Посидели мы тут. Ну, меньше часа, я вам скажу, меньше часа. И 3 лунки только делали. В самом рыбном месте, можно сказать, посидел, пробовал.
Ну, основное, вот когда здесь ловится, это, конечно же, по первому льду. Тоже очень много рыбаков сюда ходит. По первому льду такой азарт, всем хочется посидеть с удочкой на льду. И более-менее там мелкие, но попадаются окушки. А поздней весной, ну и в детстве, когда я еще школьником был, тоже так же много ходили на это озеро. Также рыбачили. Рыба не клюет, я не знаю почему. Может за зиму там он дохнет, может где-то в другом месте стоит. Не знаю. Также рыбачили и делали костры. Вот, уже местами уже земля видно. И приходили, делали костры, там очень любили посидеть возле костра. И гнали этот березовый сок. Березовый сок любили этим делом заниматься. Березовый сок это весной многие даже заготавливают, собирают и на лето они хранят в холодном месте. И все лето они умеют хранить, не портится. Идти буду медленно, чтобы нас не ломалось, и когда медленно иду, более держит нас. Чуть разгон и все. Дальше ветреная погода ожидается. Ветреная погода, заморозки, сильные заморозки еще по ночам. Ну так и должно быть. Я так и думал, что когда много снега, это 100% затяжная весна будет. Вот так. Надо еще, как сказать, осину сломать, домой отнести. Это у щенка сейчас зубы чешутся. Даю осину. И осину даю, и он грызет осину. Осина, она мягкая, сам по себе дерево мягкое. И он грызет, ломает. Ему интересно. И полезно тоже. Снега, конечно, ой-ой-ой. Снега очень много. Вот. Небольшие участки вот так начинают возле деревьев таять. Вот, где солнце более попадает. А так вообще снег еще вообще не тронутый. Ну, уплотнился и все. Знаете, сколько воды тут? А это, считай, мы в южной стороне еще. А если севернее подняться на километров 50, там вообще ужас сколько снега. Ну, думаю, в Ухте, там Ухтинская сторона Ухты уже, в Ухте, наверное, я думаю, еще больше снега, глубже. Очень много снега выпало. Во как гудеть начало. А, там еще этот. Мотособаки там повыше. На нашем месте, где рыбачим, там мотособаки бегают. Я говорю, там народу сейчас туча. Все, сезон буду закрывать. Где народ, меня там нету. Где народ, меня там нету. Я в толпе сидеть не буду. Так, я лучше здесь в одиночке похожу. Но у меня сегодня не рыбалка, а поход такой получился. Видите, как проваливающий. Это разве не наслаждение ходить по тайге? И даже чуть-чуть аллергия на от хвойных этих деревьев. Нос сразу забивает. И много вот тоже в ютубе смотрю вот этих видео. И замечаю, что у многих вот выходят из дома все нормально, а
тайге уже начинают снимать. И у всех нос забивает, там аллергия, аллергичные синдромы тут, блин. Вот так. Вот сколько иголок. Видели? Сколько иголок. Так. И тут столько. Ой, слышно, надеюсь, сейчас вот. О, собака. Мотособака. Это уже за утро третья собака, наверное. Двое, которые вот которые останавливались. Один на верховье. До самого верховья поднялись, а это уже рыбаки тут. Шуму-то сейчас по льду бегают. Грохот такой, если на буране, вообще ужас. Вот так. Да. Во многих регионах уже охота закрывается, все. Снега нету уже, охота закрывается. А у нас пока вот такая ситуация. Сосна вон какая. С сучьями. О, сколько сучьев. Это смерть сучкорубам. Вручную рубить такие деревья, это что-то с чем-то. За целый день. Столько работы. Ладно. Ладно, ребятушки, тут такое место тоже с наклоном. Ну вот хреново, что нас плохо держит, я бы там лучше прошелся. Не по своей. Здесь лыжня идет, более держит. Я бы прошел лучше там. Не люблю по одному месту, по одной тропинке ходить. Всегда делаю круги. Стараюсь делать круги, что вот на охоте. И хоть сейчас бы тоже там прошелся, но думаю, что он не держит это все. Да, идешь, утонешь в снегу. Это что за техника такая? Стоять! Ужас, я слышно. Наручник Лондона. Vallahi bu kadar ha. Bu kadar tuttuktan biraz önce. А ты в чем нам? В чем нам? Gel ana. Да? Geleceğiz içeri. Через, куимлашпиш керлыданина. Ну и все. Сторожа поехали. Сторожа поехали. Ой, блин, все. Убили дорогу. Уже проверяют что-то там. Это рабочие арендаторы. Вездеход. Ну вон как едет. Где-то сантиметров 10-15 проваливается. Этот каракатица, я не знаю как называется. Я думал, блин. Я думал, мотособака, оказывается. Этот каракатица приехал. Они, наверное, сперва он к будке, в сторону, где будка будет, туда съездили. А потом уже возвратились и здесь, на середину озера. Я не знаю, что они смотрят там. Про ручей спрашивали. Для чего там? Открыто, не открыто. Интересуются. Там зима еще. Это зима. 160 или 180 тысяч такая техника. Вроде как вообще экономичная. Сейчас уже в нашем селе
2 или 3 штуки уже появилось. Ну, купили охотники. Очень удобная техника ездить за ягодами и по дороге, по старым дорогам, где вот лесопунктовские дороги, там тоже ездят. Где пробираться на лодке невозможно. Конечно, на такой технике лучше приехать. Вот так. Ну вот, наконец-то вышли на тракторную дорогу. И здесь вон развернулись. Видимо, непонятно. Или куда они приехали-то хоть. Да. Вот тут развернулись и заехали. Угу. Ладно, пойдем. Что-то обратно выехали. Туда-сюда пробежали и ага, точно выехали. Сейчас поснимаем еще, раз попали в кадр. Вот такая нехитрая техника. Не знаю, насколько он ломается часто, но это в интернете можно характеристики посмотреть. Вот так. Нившерский шерп или как там, вездеходы-то эти новые придумали, супер вездеходы. Но это самое простое. Очень даже, смотрю, хорошо идет. И вообще экономичная техника. Вот так. Даже если да, такого слабого нету. Ну, нас ломает где-то сантиметров 15, как и говорит. Конечно, если поедешь и у тебя за 50 километров лопнет колесо, тоже проблема, может, какая будет. Но, наверное, я думаю, у него самое слабое место — это рулевая тяга. Рулевая тяга, я тоже смотрел видео. Там трое в лодке. Очень хороший канал. Я частенько их смотрю. Ну, не частенько, а почти всегда. У них очень редко выходит видео, но люблю их смотреть, этот канал. Наш тоже земляки снимают свои походы. Вы как-то тоже один раз показывали вроде такую технику прокатить флоту. И рулевая тоже у них поломка была друзей. Нет, да, именно у них. А у нашего односельчанина тоже поломка, тоже такая же проблема была. Рулевая тяга. Рулевая тяга тоже это ломается у них. А больше не слышал, что вот проблема с двигателем или еще какая-то проблема. Вообще проблем нет. Так что, кто очень любит ходить в дальние походы по бездорожьям, можно купить и ездить. Что буран сейчас 200 тысяч стоит. Что эта техника 160 тысяч. И все лето можно гонять. Можно зимой.
Круглый год, в общем, можно на нем. А на Муране только зимой. Так что имейте в виду. Я уже на подходе к селу. Вот такая осину сломал. Это для тулана. Тут грызет. Точит свои зубы острые. Здесь чешутся у него зубы. Тут я оставлял палатку, не стал уже таскать с собой. Вот так. Сейчас палатку возьмем и наверное, дальше уже рыбачить сегодня. Что-то и неохота, честные слова. Это у нас не рыбалка, а поход получился сегодня. Такое состояние. У реки сейчас лед такой синеватый, голубой такой цвет. Угу. Снег растаял. От льда. Или еще минутку 15. Хотя бы посидеть, где на прикормленном месте. Не дольше. Видели как? Все синее. Опять стих ветер. А там ветреная была, когда на озере были. Сейчас все стихло. Так, ну ладно, сейчас еще минут 15 посижу и пойду домой. Тут уже делать больше нечего сегодня. Если с утра рыбалка не получилась, вряд ли что получится. Так, где у нас лунки, интересно? Вон они. Посидим еще. Ну тут течение большое, из-за этого рыба где-то в глубине, наверное, с глубины идет на мелководье, а тут однотонно, здесь мелко. Ну, ладно, посидим еще, попробуем. Очередной рыбак гоняет. Так и не понял, кто. Вообще маленькая собачка такая. И поднялся куда-то на сторону пилорамы. Куда он поехал, интересно. И кто это? Заблудился. Блин, кто же ты так? Так, ну-ка еще. Так и не узнал. Ваня, кот. Вообще маленький двигатель такой. Да. Да. С Алексеевска приехал мужик. Он едет. Сразу не узнал. Очень маленькая собака.
мотособака маленькая. И издалека как-то сразу не узнал. Оказывается, знакомый тоже с Алексеевска. Сейчас с Алексеевки. В сторону Пилорама куда-то он доехал. Так, ладно. Тут больше делать нечего, не клюет, ребята. Надо закуску тулану отнести. Ах, будет грызть эту осину. Он мягкое дерево, это самое то для него. Вещи, ребята, я решил оставить в своей старой будке. Не раз тоже уже снимал эту будку, мою старенькую. Так, все оставим. Может еще разок сходим. Но у нас пока заморозки. Лед не растает еще. Может еще и будет рыбалка. Еще это тут оставляем. Так. Ну вот. Вот такой поход получился. Не рыбалка, а поход. Так что на сегодня будем заканчивать. И оставайтесь на канале. Дальше будет еще интереснее. Всем пока.